В Москве пациентка больницы убила соседку по палате за то, что так громко храпела и мешала ей спать. В качестве орудия возмездия она использовала раскладной ножик, первое, что попалось под руку. Известно, что обе женщины попали в медучреждение, чтобы вылечиться от алкогольной зависимости. Илья Данильцев выяснил подробности той страшной ночи. Следи за собой, будь осторожен. Находясь в больнице, не шуми, не распивай спиртные напитки и, главное, не храпи. От соседей по палате можно ждать чего угодно. Наверное, именно такое предупреждение теперь должно появиться в этой столичной клинике. Здесь одна из пациенток дважды ранила ножом женщину. Просто потому, что та мешала спать своим сильным храпом. У нее белая горячка началась. И вот видно, вот в этот период аффекта ей показался какой-то Вася. Она с ним начала разговаривать. Она сказала, что мы трое – это монстры. Это люди, монстры, которые превратились в людей. Нападение произошло молниеносно. Впрочем, с воображаемым Василием подозреваемая разговаривала довольно долго. Никто не мог разобрать, к кому именно она обращается, но понимали, что она от него хочет. По словам соседки по палате, женщина в бреду просила показать некое истинное лицо, но в ответ получила отказ, что и привело ее в бешенство. Она бросилась к ней, потому что она в этот момент сильно захрапела. И ей показалось, что там не то нет ей ответил, не то да, этот Вася. И она вот бросилась на нее с ножом, нанесла ей 2 удара. Что стало причиной ее бреда и почему у пациентки началась белая горячка? Ответ на этот вопрос сейчас ищут следователи. Однако, восстановив хронологию событий жизни нападавших, удается найти логическую цепочку. Те, кто знал подозреваемую, рассказали, что 52-летняя Тамара Петровна начала сильно выпивать после смерти супруга. Вероятно, мужа звали Василий, и именно его женщина искала в ту роковую ночь в похмельном бреду. Мог у нее приступ случиться? Вполне возможно. У нее уже муж недавно умер. И она запила? В свою очередь, родственники погибшей 49-летней Светланы Бахваловой признались, женщина тоже много выпивала. Вероятно, с одинаковым недугом нападавшие и ее жертвы и оказались в одной больничной палате. Тем не менее, семье, видимо, еще не сообщили, что их близкую сгубила не болезнь, а обычный храп. Ни конфликт, ничего. Она просто лежала в больнице, дали с рукой. И инфекция пошла на все. Короче, лучше не надо. В больницах часто встречаются неадекватные пациенты, готовые убить неугодных им соседей по палате. Подобный случай уже происходил год назад в одной из столичных клиник. Тогда мужчина расправился с 61-летним соседом только потому, что он сильно стонал после операции. В подобных случаях агрессоров, кроме основного курса лечения, ждет еще и проверка у психиатра. Нападавшая нанесла 2 смертельных удара ножом своей жертве. И несмотря на то, что все происходило в больнице, спасти пострадавшую не удалось. Ранения оказались смертельными. Впрочем, по словам следователей, у злоумышленницы случился приступ на фоне белой горячки. И теперь вполне вероятно, что ее признают невменяемой. Илья Данильцев, Роман Никифоров. Экстренный вызов.